Вот такая рыжая лисичка выросла на грядке. Каротиноиды содержит лисичка. Ботва у нее тоже полезна. Делаем зеленые коктейли. Улучшает цвет кожи. Для зрения полезнейшая морква. Морковушка. Бывает она фиолетовая, еще красная. Разные виды, не только рыжая. Это вот рыжая. Рыжая рыжего. Такая вот обычная, симпатичная. Ровненькая такая. Бывает, как с кандибоберами такая вырастает уродина. Бывает, что как драконы такие, многоглавые, морковки всякие. Это зависит от полива тоже. Нормально поливаешь, нормальная морковка. Вот она, красавица. На срезе морковка напоминает глаз. И она полезна для зрения, как подсказка природы. Если разрезать, там будет такой глаз круглый с роговицей.